так вот мы запалим. Ты тут на максимум или на минимум? Все на максимум. А, А там нарисовано. Смотрите, вот это вот. Значит, вот это максимум, вот это минимум. Все время открыто должно быть. да, уже дымок идет внутри, правда. Ну, сейчас оно разгорится. Сейчас разгорится. Нижний не надо открывать. Все открыто. Можно, конечно, открыть низ, но у нас сейчас все загорится и без него. Чуть-чуть сейчас прогреется и пойдет. И оно не будет летать по всему дому, ребята. Вы представляете, как красота? А, ну видишь, уже пошла вот такая циркуляция внутри. Ага, теперь нужно будет топить. А наверх еще не пробило, да, наверное? Вот сейчас буквально чуть-чуть, секундочку. Можно открывать, можно не открывать. Не В принципе, открывать. если чуть-чуть вот так открыть, за 3 секунды оно жинь и выветрилось. И дальше оно работает в обычном режиме. Наверх уже пошло, да? Ну, пробьем пробочку и пошли. Хорошо, я вас могу поздравить с новым камином. Красота. Скорость запуска как вам? Буквально 5 минут. В обычном камине без дверцы этого сделать нереально. Достичь такой скорости запуска. Так у нас же проблема в том, что тут же дым шел в дом. Сюда, И да. напитывался дом, поэтому мы им пользовались крайне редко. Сейчас это будет у вас каждый день работать. Вы будете кайфовать. Теперь ты можешь вообще. Вы довольны? Да. Все. Тогда покупайте дверцы в компании Агниуда. И будет у вас все хорошо.